Добро пожаловать в сторожевую башню, дамы и господа. Меня зовут Зик. Усаживайтесь поудобнее, потому что сегодня я расскажу вам о том, как Танос уничтожил вселенную Марвел. Начнем, пожалуй, с самого могущественного артефакта вселенной Марвел. Сердце вселенной. Этот артефакт – источник безграничной силы, который делает своего обладателя практически богом. Откуда он появился, неизвестно. Лично я полагаю, что его для каких-то целей создал сам Всевышний. Впервые с сердцем вселенной столкнулась инопланетная раса, которая хотела принести порядок в мироздание. Эти инопланетяне называли себя высшим порядком. Им потребовалось несколько тысяч лет исследований, чтобы создать особый спутник, через который они могли получать силу от сердца вселенной. Однако сами представители высшего порядка не жаждали власти. Они выбрали избранного, того, кому было на их взгляд суждено покорить мироздание. Выбор пал на египетского фараона Акхенатена. Фараону была оказана честь использовать часть сил сердца вселенной. Ему потребовалось целых 2000 лет, чтобы научиться управлять этой силой. Но в итоге он переродился в высшее существо. Итак, наши дни. Получивший чудовищную силу, фараон направляется к земле, чтобы начать свои завоевания. По пути он буквально сметает флот космической империи Шиар и объявляет войну Асгарду. За источником чудовищной силы следит и Танос. Поняв, что в одиночку ему с таким врагом не справиться, Титан объединяется с командой защитники, в которой состоят Доктор Стрэндж, Серебряный Серфер, Халк, Немор и Капитан Марвел. Сильнейшие супергерои Земли тоже чувствуют приближение чудовищной силы. Мстители объединяются с Фантастической Четверкой, а профессор Ксавьер собирает всех Людей Икс и пытается установить контакт с фараоном. Но беседу с захватчиком, к сожалению, провести не удалось. Фараон просто-напросто взрывает школу для одаренных подростков. Поскольку Ксавьер предусмотрительно совершил гениальный шаг, собрал там всю команду Икс-менов, Акхенатен попросту смог убить всех разом. Мстители и Фантастическая Четверка отправляются на тот свет вслед за Икс-менами, не успев даже толком атаковать захватчика. После подобной серии убийств Акхенатен объявляет всему миру о своих целях и создает специальный полицейский отряд, который занимается уничтожением оставшихся героев. В это же время где-то в параллельном измерении собираются все отцы. Организация, состоящая из всех верховных божеств мифологических пантеонов. Я знаю, что то, что вы сейчас видите на картинке, больше похоже на сходку косплееров фанатов игры Smite. Но поверьте, это все боги, обладающие чудовищной силой. Кстати, на момент событий Один мертв, поэтому Асгардом правит Тор. Так вот, эти господа собрались, чтобы решить, как им нагнуть нашего всемогущего фараона. Но Акхенатен прерывает их милые посиделки. Фараон оказывается настолько силен, что движением руки выпиливает всех богов. Выживают только Тор и Зевс. Почему? Да потому что они стояли ближе всех к порталу в Асгард. Но знаете что? В своем рассказе я забыл, пожалуй, о самом опасном суперзлодее на Земле, который уж точно не стал бы сидеть сложа руки в подобной ситуации. Давайте посмотрим, чем все это время был занят Виктор фон Дум. Сразу после смерти Людей Икс Дум начал собирать сведения о враге, досконально изучил биографию фараона, узнал день, в который Акхенатена похитили пришельцы. В итоге в голове Виктора созрел гениальный план. Он возвращается в прошлое, в день, когда высший порядок забрал Акхенатена, убивает фараона и сам вступает в контакт с пришельцами. И по итогу получает безграничную мощь. Вот только наш с вами друг Виктор чертовски ошибся в одном. Он не учел, что Акхенатен тоже умеет путешествовать во времени. В итоге конец предсказуем. Дум погибает в схватке с Акхенатеном, который внезапно появился прямо перед ним в Древнем Египте. Но это была достойная попытка убить всемогущего. Похлопаем ему. И вернемся к Таносу и защитникам. Героям удается найти станцию, через которую высший порядок и Акхенатен черпают свои силы, и они, недолго думая, атакуют ее. Оказалось, что сердце вселенной охраняют представители высшего порядка. Завязывается битва, в которой все защитники погибают, а Танос в пылу сражения прыгает прямо в центр сердца вселенной. Титан оказался настолько силен, что ему удалось слиться с артефактом и получить безграничную мощь. Первым делом Танос возвращается в прошлое, где уничтожает высший порядок и Акхенатена.
В итоге в настоящем все возвращается на свои места. Все герои живы и никто не помнит о фараоне. Танос же начинает осваиваться со своей силой. Он оказался настолько силен, что смог выйти за пределы материального мира и оказался в измерении, где все мироздание описывается чем-то наподобие формул. Там Таносу открылась правда. Произошел пространственный парадокс, и скоро Вселенная будет уничтожена. Чтобы предотвратить это, Танос начинает досконально изучать законы мироздания, поскольку это единственный способ остановить парадокс. В то же время, живой трибунал, для тех, кто не знает, одно из высших существ во Вселенной, которое стремится сохранить порядок в мире, собирает всех известных героев, чтобы отобрать у Таноса сердце Вселенной. В итоге Титан приходит в ярость от того, что те, кого он пытается спасти, хотят его убить. Начинается бой. Танос, используя всю мощь сердца Вселенной, буквально поглощает все сущее. В итоге Титан остается один. Больше ни живых существ, ни планет, ни звезд, только непроглядная тьма. И тут внезапно перед Титаном возникает столб света, из которого выходит Адам Ворлок, заклятый враг Таноса. Выясняется, что Ворлок выжил, потому что находился вне пространства и времени. В ходе беседы с ним Танос понимает, что единственный способ вернуть все как было — создать Вселенную заново. Собравшись духом, Титан восстанавливает структуру мира. Однако плата за такое деяние оказывается высока. Сам Танос погибает. В результате все возвращается на свои места, а о произошедшем помнит лишь Адам Ворлок. Такова история уничтожения и возрождения вселенной Марвел. Пишите в комментарии свое мнение о настолько глобальных событиях в мире Марвел. И подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить следующее видео. С вами был Зик из Сторожевой башни. Всем удачи! Услышимся!